Вот она, поехала. Во-во. Видите? Ю. Ах, нет. Поздно. Держишь груженную машину. И вот она прям в вашу. Да. Обалдеть. Что делает, а? Смотри. Придурок. Подрезал его как тот кура. Ой-ой-ой. Как говорится, это фура. Меня фура, блин, задавила, да? А чё ты полез? Ага, давай, пока. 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 Dẫn hôn chỉ 电气功。
利价比，印度人熬波奇价比。那再来，因为呢，我今年场地的选择。Въездной путь вся хуйня. Ой, дивизию, бля. Ебать. Ёб, там больше никто не летит. Ебать, твою налево. Нихуя себе, вот это мы на камеру. Анастасия Солнцева с пожеланием отличного отдыха и прекрасно провести отпуск в Египте. Так, друзья, кто не в России, тот обязательно здесь отдыхает. Владимир. Ох, блядь. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, ребята, ну не наглеем. Куда, блядь? Куда, блядь? Ты чё делаешь-то? Больной, что ли, блядь? Ебать, Тулюсю, блядь. Чуть-чуть не решетал.
Гаишники там. 哦，撞到了！哦哦哦哦，撞到！是3个一样的号码来的，我怎么每次都记3个一样号码，可是都没一个。对啊。而且，主管。